Для быстрого устранения с целью профилактики кашля хорошо помогают плоды и листья черной смородины. Растение обладает противомикробным, патогонным и мочегонным свойствами. Особенно эффективно зарекомендовал себя следующий рецепт. 5 столовых ложек измельченных листьев смородины запарить в 1 литре кипятка в течение нескольких часов. Рекомендуется использовать для этой цели термос. Пить настой в течение дня вместо обычного чая. Средство помогает избавиться от кашля разного происхождения, простудных заболеваний, бронхита, ларингита, начальной стадии туберкулеза.